привет, дорогие друзья! С вами Клык, и сегодня мы будем играть в Seventy Summers. Напишите, как она правильно называется. Тут вышло новогоднее обновление. И в честь этого давайте... Кстати, мне выпал скин на девочку. Мне сам персонаж девочка выпал. Давайте сегодня за него поиграем, и также за Джека и за его скин. Давайте его скин сейчас возьмем. Реклама. Давайте в бегижим и давайте возьмем маску. Я нажал на красную, и знаете, вот это. Так, мы так не сможем зайти. Блин, надо было тогда магнит брать. Ну ладно, выше. Давайте используем. И давайте еще звездочку возьмем. И все на этом. Ударился. Так, осторожно. Кстати, если на этом видео наберется 3 лайка, тогда я буду снимать продолжение. Вот напишите, какой ваш самый любимый персонаж. Кстати, вот вы знаете такого персонажа вот тут в кролика? Он, оказывается, злодей по мультику. Если посмотреть мультик, то по этой игре там будет заяц-злодей. У него глаза... Даже охранник, я думал, что охранник злодей, а на самом деле охранник добрый. Он просто выполняет свою работу. А вот этот вот заяц, Фрэнк, он злодей. И давайте также сегодня купим скин. Например, давайте... Не знаю, я вот такой себе хочу купить. Ну, давайте сегодня купим скин на Луси. Или на получать... Так, нам нужно еще монетки на робота. Давайте сегодня робота купим, он прикольный. Ребят, давайте сегодня купим робота. Только давайте пойдем пособираем монетки. Давайте я возьму девочку. Кстати, мой любимый персонаж вот он. Кстати, Русик такую игру тоже играет. Так что подписывайтесь на него. Русик топ. И ему тоже такой нравится персонаж. Он, по-моему, самый прикольный. И прикиньте, если бы была бы такая кнопка, что можно было бы играть за охранника. Офигеть было бы. Был бы топчик. Фух. Чуть не упали, и мы бы сломались бы. Так. Музыка такая прикольная. Вообще близко было. Ребят, кстати, напишите в комментарии, подпишись на меня и поставьте лайк. Подпишитесь, и я подпишусь на ваш канал. Вы даже можете не подписываться, но лайк, чтобы стоял, и в комментарии был написан, а то я не узнаю, что вы подписались на меня.
Если лайка, ну, если даже комментов, просто коммент можете написать. Ну, а если коммента не будет, тогда я не смогу узнать вас. О, пигментик. Кстати, мы же можем скин получить или что-нибудь за тех пигвинчиков. Да, так что, может быть, сегодня мы откроем 2 скина. Угу. Так что давайте искать пигвинчика еще одного. Было 28, мы забрали одного, и теперь 29. Кстати, напишите в комментариях, что дает это... Да ладно. Это звезда. Там был пигвинчик. От меня эта звезда, если честно, чуть-чуть бесит, потому что вот я не вижу, чтобы она что-то мне давала. Чего я ж... Ладно, не успел, не смог. Так, давай, пигвинчик. Где ты? Я тебя заполучить хочу. Боты. Отлично. Отлично, все великолепно. Блин, пингвинчика не было, так бы мы на изи смогли его взять. Пингвинчика я не буду... Он тут Блин! Просто это тупо. Я ступил. Просто промахнуться как. Зато вон на коробочка. Лучше бы дранец тогда. Или как это она называется. Лучше бы ее взял бы, а не пигвинчика. Захотел пигвинчика взять и ничего не взял. Блин. Ладно, в начале карты должен быть пигвинчик вроде. Давай, мы ждем тебя. Кстати, давайте посмотрим, что будет, если умереть на самом начале, в самом прям начале. Не вот так прям врезаться в стену, вот так вот, а просто стукнуться. Что тогда будет? Мы проиграем или нет? Так, коробочка. Ух, чуть не упали. Так. Монет. О, классный магнит. Магнит, какие монетки. Во, вот это сейчас магнит в тему. А можно остановиться? А мы смогли подобрать или нет? Интересно. Так, ну ладно, где это пигвинчик мой? Вот эти кроссовки попадаются, когда не надо. Или заканчиваются, когда не надо. Ай. Ух, чуть не врезались. Скейтборд. Кстати, у меня такой скейтборд. Он ускоряет. Я бы хотела двойной прыжок, конечно, но его нету. Нет.
скин можно новый купить. Давайте купим. Заходим и покупаем нашего. Давайте сейчас посмотрим. Мы можем купить. Нет, и это вот ниндзя. Мы ниндзя можем купить, ребят. Не только его. Не ниндзя. Не, ниндзя мы не можем, я ошибся. Давайте покупаем робота. Классно! Теперь у нас новый скин на робота. Я хочу себе красный, все, я коплю ключики на красный скин. Синий так себе. Синий это Звездный воин, вот этот робот. И прикольно. Жалко, что его в мультике, конечно, нету. Давайте посмотрим, как мы сможем долго удержаться. Я нечаянно. Блин. Нечаянно. И давай нам пингвина дайте. Где наш пингвин? Я хочу узнать, что нам дадут за пингвина. Прочитать же нельзя. Что нам дадут за пингвина? Откуда у меня скид? Шо? Главное не профукать. Есть! Интересно, что мы получим. Вот мне больше из всех нравится скейтборд, потому что он долгий и он практически бесконечный. Он действует, когда ты нажимаешь. Не когда он появляется, как ты нажимаешь. Кстати, есть, добавили новую фигню. Она фиолетовая и знак вопроса. Блин. Офигеть, ребята! Это же мой любимый персонаж. И бесплатно за вот этих пингвинчиков. Офигеть! Офигеть! Давайте сейчас возьмем. И новый скин, он новогодний. Чего? Просто чё? Все, я хочу поиграть за него. Ну-ка. Офигеть! 2 скина в одном ролике. Офигеть! Офигеть, просто я не могу. Он мой самый любимый персонаж. Офигеть. Вот Русик, если посмотреть это видео, просто обзавидуется. Офигеть. Офигеть. 2 моих любимых персонажа. Да, кстати, робот еще мой любимый персонаж. Вот этот мой любимый персонаж и робот. Просто офигеть! Офигеть! Просто все как чики-пуки. Самое лучшее видео. Так что надеюсь, вы за это все поставите лайк. Пожалуйста, подпишитесь на мой канал, поставьте лайк. Я очень старался получить этого пингвина и офигеть. Офигеть, просто офигеть. Я еще в шоке. Офигеть. И у него сзади такой прикольный, что елочка. Еще магнитофон прикольный. Офигеть. Просто сейчас не могу отойти от шока. Офигеть. Все, я от шока отошел. Просто 2 скина в одном видео. Офигеть. Нет, 2 персонажа даже. Вот робот, 1 скин и 2 перса. Офигеть. Получается, я думаю, мне же дали вон то или нет?
Наверное, нет. Это ведь скин был отдельно, новогодний просто. Ну просто чё? Блин, ну жалко, что, конечно, я этих пингвинчиков больше не увижу. Ну и ладно. Зато у меня есть скин. Ребят, кто в шоке, в двойном или в тройном шоке, ставьте лайкусик. И обязательно напишите, какой ваш самый любимый персонаж. Можете всех написать хоть. Пишите по-русски, по-английски. Но главное, я хочу узнать, как вашего персонажа любимого зовут. Мне будет интересно почитать, какие ваши любимые персонажи по игре. И играете ли вы в это? Блин. Давайте открываем коробочку. И, как всегда, монетки. Угу. Просто 2. Просто. Кстати, давайте я вам покажу, какие персонажи. Же из мультика вот это персонаж. Он изобретатель. Его нету. Он есть. Вот. Давайте есть. Нету. Есть. Есть. Скина нету. Просто есть. Нету, но я его не видел. Но я бы его добавил, потому что он с флакончиком. Нету. Нету. Скинов там тоже нету. Нету. Ну, про скинов нету, я имею в виду. Есть. Нету. Есть. Нету. В следующий раз мы постараемся купить скин на, ну, просто персонажа, который ниндзя, вот этого. Вообще я хотел купить сначала всех из мультика. Ладно. С вами был Клык. И всем пока-пока.